как Дольский рассказывал, ну, у него были эти ранние алкогольные песни, ну, про жизнь. Его вызвали там на ковер и сказали: ну вот что же вы наш народ учите чему? А он сказал: ну я же это пою против пьянства. Они сказали: нет, вы не знаете наш народ. Вот вы будете петь: не пейте вина, не пейте вина, не пейте вина. А они же не услышат, они услышат: вино, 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 пойдут и напьются. Он еще и рецепты составляет. Да.